Что будет, если бензопила попадет по ноге в специальных защитных штанах? Кажется, что цепь просто прорежет ткань вместе с ногой за долю секунды, ведь с деревом бензопила справляется без особых усилий. Но эти штаны устроены сложнее, чем кажется. Снаружи ткань выглядит обычной, но внутри скрыто несколько слоев длинных сверхпрочных волокон. Как только вращающаяся цепь касается ткани, она не прорезает ее насквозь. Вместо этого волокна мгновенно вырываются наружу и начинают наматываться на ведущую звездочку цепи сцепления. Все это происходит буквально за доли секунды. Волокон становится так много, что механизм быстро теряет ход и заклинивает еще до того, как цепь успевает пройти глубже. В итоге штаны могут быть полностью уничтожены, но нога остается цела.